Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Просить по поводу современного вот нынешнего наступа на Курск в Курской области. Что у вас там говорят вообще? Что, о чем медиа говорят? Может быть, что-то в телеграм-каналах? Какое настроение у украинцев сейчас в связи с этим? А кто наступает на Курск? Алло? Говорю, а кто наступает на Курск? А вы вообще вне политической повестки? да? Не, что я, типа, ну я живу недалеко от Курской области, я, в, я из Сумской области, город Жигули. Но я что-то не слышал, чтобы да. кто-то на Курск наступал. Ну, Курская область, ты же на ездишь, вы же знаете. Ну, ну, давайте я загуглю сейчас. На Курск какую область наступают. Ну вот канал называется какой-то политик в Украине Михаил Медведев, он пишет о том, что неизвестные войска вторжения на территории Украины прошли Житомирскую, Киевскую, Черниговскую область и Сумской области вошли в Курскую область и сейчас идет Идет война между этими войсками с Россией и Украиной. Смешно, кстати. Так А что это? До свидания. А что это за... Слушай, вот общаюсь сегодня с россиянами уже второй час. Хочу с ними пообщаться вот на тему событий, которые происходят, ну, грубо говоря, там в 60 километрах от меня. У вас там говорят, что на Россию на в Курской области. Ага. Что у вас там произошло? Это недалеко от ну, меня? Сам не знаю. Сам не знаю. Что, вам не говорят или вы не понимаете? Да не, говорят за всех. И все, все нормально. Кого, местных жителей? Не, тех которые напали. А что, говорят, что они продвинулись вглубь Российской Федерации на 7 километров и сейчас держат позиции там и, а то, что вот это они сегодня видео снимали на э, по погран, погранслужбе я, я, я в квартире и не, не не видео с КПП э, Курской области, где ваших взяли в плен прям там То есть были бои и вот э, в течение боев некоторые ваши военнослужащие сдались в плен это тоже все? Пи***? Не знаю. Ты уверен, что это не пиздец? Так, ну, типа, есть ваше КПП на видео, mm -hmm. и большущее количество ваших военнослужащих, которые... И у вас сколько видео есть, которым верить прям страшно. Да нет, ты не понял, именно ну, вот я задаю да вопрос... Я тоже не знаю, дорогой, я тоже не знаю. А сколько, слушай, а сколько их там раз? Да х*** его знает. ты знаешь... Это американцы заходили. Слушай, а о, это ты что, военный эксперт? Да не, я же говорю, живу недалеко. Я тоже не знаю. У нас говорят, что мы не, я во... не заходили. Это военный эксперт. Я говорю, у нас не заходили наши. Вы с кем воюете а, там? А, все понятно. С кем вы воюете, если ну... нас там нету? Скидывай видео, давай посмотрю. Что тебе скажу? Я говорю, нас там нет. Я пытаюсь понять, а с кем вы воюете тогда? Да, да конечно да, же ни с кем. Да, да кто знает? Слушай, ну скинь видео. Давай посмотрим. Давай посмотрю. Посмотри. Да я могу просто тебе показать с другого компьютера. Да, да хоть с левого, хоть ну, с левого, блядь, давай. Смотри. Давай, показывай. Где? Во, смотри. Вот, вот. Давай. Давай. Во, смотри. КПП. Курская область. А ты откуда уверен, что это Курская область? Потому... Там написано, что ли? Потому что открываешь Яндекс, я открываешь Яндекс карты, выбираешь Суджа, КПП и смотришь, куда ты пропал. Возвращайся, алло. Ну да, он же и ясно. Это все файки, это все и так далее. Я... Ой, понял, алло, я Степан. Степан, Степан здорово. Очень приятно. Откуда а ты, Андрей? А? Говорю, откуда ты, Андрей? Я из Белгород. А, о, слушай, и соседи почти, я из города Сумы. А, -а, -а клево. Прикольно. Что там в Сумах? Да ничего, слушай, живем так, как и вы, наверное. У вас есть воздушная тревога сейчас? В данный да? момент нет. Ну вот и у нас в данный момент нету. Здорово. Ну. Что-то там говорят на ваших соседей, братьев, да, на... Какие-то... Курская область. Что там говорят? Нормально там какие-то войска продвигаются, да, в природу россиян. Не, я видел украинских... О, серьезно. А где посмотри, я сейчас открою и посмотрю? В интернете. Я понял, что вписать. Украинские... Курская область. Пишем. А на каком да. на каком ты сайте я смотрел? На любом смотрите. В Курской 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 области. Да. По появилось видео с бойцами вооруженных сил Украины, которые взяли в плен э, российских срочников. Ага. Так. Российские блогеры сообщили о в ВСУ э, российских сро... солдат-срочников. В ВСУ в Курской ага. области взяли в плен российского солдата. Украинские телеграм-каналы опубликовали видео допросов украинских срочников. В Курской области в плен попало... А, украинских Пало... срочников, видите? Ой, российских, бог ты. мой а, ой, ой. Это Медуза Ой, вы ой, ой, просто, просто не читали. А а, не не, просто чо, говорите, смотри, да, нет, что, смотри, я покажу тебе. Чё врать, смотри я знаю, что Вы что, врать не умеете? Да зачем врать? Зачем врать? Читай. Читай вот то, что я читал. Смотри. Вот то, что я и читал. Вот то, что написано. Украинские телеграм-каналы опубликовали видео допросов российских срочников. Что там про Фильм с Джимом Керри, помните? Да не уходи от темы, я же тебе говорю. Где мне найти видео, что вы взяли украинских военнослужащих в ну вы поищите получше. Ну что ты сказал вписать вот это? Смотри, я вписал. вас то фильтруется все. Вам-то не показывают ничего. Почему Лента.ру? Далее что у нас здесь? Свобода.ру, Медуза, Фокус, Униан это украинская, Информатор украинская, Радио Свобода, Дзан это российская, Курское интернет телевидение, Медуза, Хартия 97, десятки российских солдат попали в. Курской область, 97 я так понял это Курская область, регион А ну ладно, можно... тогда значит, тогда, значит Так смотри, я на... видео тебе могу показать, где действительно не, не, Где действительно дисс... Ну ладно, ну, смотри. ну нет, значит нет Давай, Все, чтобы, значит, чтобы, значит, чтобы не быть Покажу тебе видео Это сегодня, ну, которые ну, опубликовали Неизвестные военнослужащие Где они ведут большую еще колонну ваших э, п... Смотри Ну типа, чтобы я не был А? Вот это видео, которое опубликовали в СУ сегодня, подожди, вот смотри, по чуть-чуть, по чуть-чуть с каждой стороны в одну точку э, сводят, бли... вот, вот это кстати КПП Суджа, это прям на границе с Украиной, угу. вот лежат ваши военные прям на КПП, а дальше есть да. видео уже с ними, где они говорят, и эти видео распространяют ваши курские телеграм-каналы, где подтверждают, Но, что я, там, я, что срочно. А... Сейчас ил коменти. Здорово. Чё там рассказывай? Все хорошо, нормально, нормально все. Сам как? По чуть-чуть тоже нормально. Украина. Да. Город Сумы. А? Говорю да, город Сумы. А? Сумы город. Сумы Сумы. Как настроение? Да, нормальное, слушай. Так как, и, так и было, так и есть. Нормальное настроение. Ну, самое главное. Что еще там? Что, Что там ваш? хулиганы на курс нападают? Зачем? Кто? Кто нападает? Ну, кто-то, кто-то напал. Я не знаю, я читал ваши новости, там Министерство обороны заявило, что никто не заходил, позже заявили, что заходили. Сперва сказали, что 300 зашли, позже ошиблись 1000, а позже ошиблись, сказали, что все-таки не заходили. Теперь, как выяснилось, заходили. Теперь вообще говорят, что куда-то там пропали войска, позже попали какие-то в 50 человек россиян. Что-то я не могу понять. Я читал как-то ваши новости, пытался разобраться. Наши войска туда не заходили. С кем вы воюете, я вообще не знаю. Союз. А кто это у вас в Курской области их нанял? Ваши правители. В смысле, наше, наше, наше правительство у вас в Курской области, что ли, командует? Да, они пытаются везде командовать. Но не получится. Тогда получается, наше правительство спонсирует... Повстанцев из Курской области? Нет, не ваше правительство. Правительство... А, американцы. Американцы спонсируют Курчат. да да, -да. И что Курчата? Да. Вот я вижу, они все-таки пошли освобождать свои земли. Да. А что там я видел, смотрел видео там возле КПП. Там не надо смотреть видео. Там, там одно вранье. Одно вранье там не надо там ничего смотреть. Да там же на видео возле КПП суд же, ваших 50 погранцов сдались Да нет, это, это вранье. Как же, ж, они записывали видео, назывались свои... видео. Я, я вот сейчас смотрел видео. Эти... Че? Видос смотрел, там у тебя. Выслушники там рассказывали, как, как там просили зайти, там это что там, видос там какой-то поснимать, там, гориный, ну, это так. Но, Но не, не получилось там поднимать, там, ну, понятно, что. А то, что говорят, у водителя скорой помощи и фальшера. А, а, а это, это пи... пи. Конечно, не было такого. И женщину какую-то там. раз... Да, да, да. И вот это видео, где летят ракеты и разбивают центральную часть города Суджа, да, тоже пи***. Ну, ну может, не пизд. И, Пут... и, и Путин сегодня выступал. Пи говорил там о чем-то, что там что-то происходит. Нет, то, что он говорил четко это да, это сто процентов он четко говорил. Так, так и будет, да, все правильно он говорил. Так и будет, конечно, там по-другому никак. Он когда все говорит, все четко у нас обычно. У нас все предельно ясно, то есть понятно. Ну, а ответочка все равно, будет ответочка, то есть как положено. вот, ничего страшного. Ну, это ничего, обычные будни, наши такие серые, серенькие будни. Ну, ничего страшного, там про самолетики тоже там пытались угнать. Ну, еще можно по полному угнать. Чего угнать? Уничтожили в Ростовской области сушку 34 с большущим складом боеприпасов, но это такое типа это никого не интересует. Там вот Путин сегодня Путин сегодня Путин сегодня Так какой муляж? на видео от самого аэродрома да, показ... нет, нет, нет. Там показ... показали там. Это Путин задумано, сегодня что-то там говорит да все я увожу это чрезвычайную ситуацию в Курской области. А это, это тоже это, это это так это для За... отвода глаз. За... Пока мы там технику перебазируем. Зачем это... он вводит это Слушай, Смотри, не пойму. Вот что говорят местные жители, послушай. Батэф... Ты только в Ютубе сидишь, ты, ты можешь, можешь так нормально. А общаться. Можешь? Ты только в Ютубе сидишь. Слушай. Слушай. Обстановка. Обстановка по кайфу. Тише, а, тише. Все более-менее целое. Вот. Ты не чего Суд... Суджанин говорит. При, пришли в СУ, делают референдум. Говорят, в Украину вступают. Так. Ну все. Все, конечно, все. Я тоже говорю, что все, тут пути обратного нету. Не будет. куда вот, там какая-то неизвестная армия захватила за два дня больше территории, чем Россия за 8 месяцев в Украине? Да, бывает такое, да, чудеса у нас. Ну, у нас чудеса бывают Российская армия прям. Сказки да. читаешь там, там бывает. Говорила российская б... армия о том, что а, вся б... граница б... защищена. Везде блокпосты. Лучшая армия. Ахмат убежал, а срочников бросили под... Ну вот это, конечно, поворот. Срочни... Срочники ж не воюют. Они сдаются в... Правильно говорят. Срочники не воюют. Они просто в сдаются да. ну ничего бывает слушай за два дня захватить больше территории чем россия за 8 месяцев в украине это нужно постараться это же нужно, нужно, да, да, нужно показать давай. это же нужно показать э, деб... Дебра... службу российской убили. армии которая за ну, два, два дня Столько территорий, сколько не, не сумела захватить в другом государстве. Да, Краснодар, ага. Ну слушай, да. ничего. Ваши, Черт. ваши военкоры вот говорят о том, что продвижение продолжается, какие-то неизвестные войска продолжают ты возле э -э -э -э. монитора, ты общаешься только с монитором? Я не пойму, ты с кем я общаюсь. с общаюсь, читаю новости. Вот РТ на русском пишут, что. Отключи монитор. Монитор выключи. Там неправильно, там ложь показывает. Это РТ на русском, российские СМИ государственные. Говорят, что продвигаются чьи-то войска в сторону... сторону Знаешь, такая, Курск такая. и курс Народная том, такая, а, всенародная yeah. Все народы ее знают, вообще все народы. А еще Российская Федерация... Российская что Украина может использовать F-16 против каким-то должны вы были знать. И должны вообще. Как же у вас сегодня под из-за этой ситуации. Я слышал, что ты сказал на начале разговора, сейчас сольем его. Как же у тебя не получается да. вот играть, да? Сольем, соль. Ты, ты пытаешься как-то ну, с этой ситуацией выделить да, хотя да, бы что-то, а, а я, не так получается. Я так тебе, так тебе что, слушай, что там по поводу плей? внутри? Я покажу тебе классное видео. А я, я смотрю телевизор, телевизор, я знаю, там, там, там все хорошо. Слушай, там... Я а... могу... Как, Сказали, тебе? как тебе? Сказали, что я сказал, монитор включи, монитор включи. Как Ты тебе? Там... Как тебе такое видео? Смотри, да потом... область. Смотри, сколько ваших оккупантов. Ой, ново что? Это что? Это что, ново, какое-то. Это не оккупанты. О... Слушай, это освободители своей страны попали в Прикурскую область. смотри, сколько их идет. Ой, та смотри, а полот. Да, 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 у нас обычно так нам и говорят, не да, не сразу. Раз. Да, да. Ну что, Ванечка, будем лететь дальше? Давай. А Снимай. я сейчас скажу, что... С... сольешься, сливай дальше. Нет, подожди, а, Пять не а. я 5 минут не проходит.